Но я считаю, что в первую очередь водитель должен изначально думать о том о своей безопасности. Это не должно быть норма, закона как бы принудительная. Это должна быть понятие для водителя, что это нужно делать и без закона. Я же ставил зимние шины без того, как написано в правилах и написано в законе. Но хочу обратить внимание на следующее: суть в том, что у нас в 2011 году был запрещен техосмотр. И запрещено э, останавливать транспорт... Отменен, с... точнее. Да, но ну, отменен. И запрещено останавливать работнику ГАИ э, автомобиль для проведения технического осмотра. Так вот, осмотр э, автомобиля на предмет установки шин и является техническим осмотром в какой-то степени. Потому, если даже он составит штраф то его можно будет э, отменить, ну не штраф, а постановление, отменить э, только лишь на основании того, что работник ГАИ не имел права проводить осмотр. Но ну, вы согласитесь, что это все-таки будет благо для наших дорог, введение э, Я... штрафов за э, такое, власне, порушение? Ну пока что не штрафов, пока что это предупреждение. Я считаю, что в принципе это будет, не будет большого негатива, только лишь при условии, если работники ГАИ не будут злоупотреблять своим. Ну,